видит, что уступил мне место, этот придурок назад бы сдал, я назад сдаю и паркуюсь. Чего непонятно, блин? А потом говорят, что я этот, хамлю людям. А как не хамить, если идиоты какие-то? Какой-то странный, блин. Объезжает, чуть-чуть не задел. Я, кстати, вчера машину себе ебала. Когда ливень пошел. Так, я, конечно, перекрою здесь. Ну ладно, что делать, перепаркую утром. Это, я вчера, кстати, в этот, скажите, когда дождь пошел, проезжала, выезжала, короче, и из-за того, что стеной все лило, и я что-то как-то, короче, не знаю, задела столб. И у меня задняя боковая дверь прям попрямяла и прилично, короче, зацепила. Так, ладно, что я хотела? А, я хотела же вам песню включить. Сейчас, подождите. Где у меня? Так, подождите, подождите, сейчас включу. Блин, нет, тоже. Короче, записывайте. Поет Рамиль, и который Сияй поет, и Темникова. Песня. Оставь спокойно, я был последним, да, подонком, отогрел меня. Сегодня выберу холод, а ты лети, моя звезда. Привет, дорогой! Падай, как хочешь, сегодня дым сигарет оставит на кухне свой почерк. Это да, ведь я не та, ты улетай, моя комета навсегда. Душе мороз, когда лето, не по погоде одета, из-за тебя, из-за тебя. Отогрела меня. Сегодня выберу холод, а ты лети, моя звезда. Ну или падай, как хочешь. Сегодня дым сигарет оставит на кухне свой почерк. Это да, ведь я не та. Ты улетай. Ты не изменилась и скучилась по общению с тобой. Это кто? Не по погоде одета, из-за тебя. Из-за тебя. Он так поет смешно. Так, короче, вы хотите музыкальную паузу хотите? Хотите, я еще включу что-нибудь? Зачем тебе канитель? Я просила, ты не бойся лететь. Твои молитвы пусты. Да про лифт я уже рассказывала, эфир сохранила. Лера Фрост, спою песню «Спи», которую ты пела. О! Бля, хотите эксклюзив? Не дам я вам эксклюзив, не. Я сейчас чуть за малым не включила песню эту. Свою «Позвони мне, позвони», только полную версию. Но не включу, не. Просто Лера поет «Чайки над Москвой». Так, следующую песню. Так, сейчас я подумаю, какую включить. О, я знаю, какую. Но она старая, но я ее люблю. Короче, я вам сейчас плейлист это нарисую. Сейчас включу. Ой, сейчас кто знает, плакать будет. У меня сейчас романтическое настроение какое-то. Просто так неожиданно пришел закат. Ласкова ноченька приплыла к нам с того берега. Шелк уронила. Что не так? И зачем я так хочу бежать? Долго ли лодочка? Ты плыви, плыви, больно мне помнить. Я хочу улететь, чтобы высоко и вниз не смотреть. И
сказкою превратились наши дни с тобой. Целовал каждый вечер мои рученьки, говорил я с тобой, не разлей вода, больно мне помнить. Я хочу улететь, чтобы высоко и вниз не смотреть, и за руку тебя, милый мой, заберу я с собой. Ты оставил мне след, по которому я буду лететь, и за руку тебя, мой родной, заберу я с собой. Посмотри на небо и вспомни, почему с любовью не... Да я не люблю, ну как, нет, я петь люблю, но типа я бы никогда не хотела быть певицей. Так, очень красиво поешь, спасибо вам. Ты не вспомнишь, кто это, но бутылку шампанского жду. Не знаю я, кто это, что это, и с какой целью вы напишете. Улететь, чтобы высоко и вниз не смотреть, и за руку тебя, милый мой, заберу я с собой. Чего у меня с этой обезьяной может быть? Не знаю, у нее что-то. Мне просто сегодня уже несколько человек это писали, поэтому мне было вообще похеру. Я с такими не тягаюсь, мне интересно. Так, а что же еще? Что бы еще вам включить? Любимый маникюр? Ну, вообще, наоборот, в основном френч. Френч, либо классика, классический красный. Либо, если там что-то мне сильно в голову взбредет, я разные руки всегда красила. Тина Кароль это поет. Так, сейчас я вам включу украинскую. На тебя в суд подают. Ой, блядь, хорошо. Сейчас Жорину наберу, разберемся. Ой, вот это тоже хорошая песня, тоже ее. Не сходи с ума. Ну, она... Ой, кошка моя пришла. Боже, она убежала куда-то. Так уверенно бежала. А, так, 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 костер Клава Кока. Нет, я такое нет. Туфли Валентина. Сейчас на мне Валентина. Не проси у любви быть осторожной. Не стремись за своим вчерашним прошлым. Зачеркнуть свой день по миллиметру. Закричать и бежать навстречу ветру. Я хочу прошептать. А кто услышит, я хочу закричать как можно тише. И слезой растопить стальные цепи. Плачет дождь, плачу я, мы словно дети выше. Так. Разный репертуар, очень гармонично тебе сочетается. Ну да. Так, а давайте я сейчас гляну, что-нибудь выберу другое. Так, ждите меня, не отключайтесь. Без тебе не можу спати, і ніч по кімнаті розкинуся ти. Так. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу. На українському пою. На стінних картин тримай мене міцно одною. Соловія, ну тут українська исполнительница. Моя песня, это раньше любилась. А нет, сейчас еще нет. Что-то я решила это караоке устроить сегодня. Посеред моєї хати на мене будеш кричати. Слідити, чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ні те, і крила так важко розправити пташці, коли піде. Я сьогодні вечір пісень.
Спасибо. Тримай сосед. Умничка, красавичка. Если бы я еще не курила, у меня вообще пацанок не было бы. Так, ну и, короче, завершим мы сегодняшний наш вечер рэпчиком. И я пошла. Так, что поем по рэпчику? Думала, кинуты полыты. Кто не понимает, думала ли я курить бросить. Да. Иди в голос страны, лучше в голос крайне. Не, я петь не горю желание. Так, давайте. Включаем. Тимати песню споем. Да я не знаю, что-то какую его песню такую. Моргина. Да Моргина я... Че у него там петь? Скрипа? Ну это ламбада будет. По старинке ламбаду. Давайте, выбирайте. А, Баста, Гуф или Скриптонит? Баста, Гуф или Скриптонит? Давайте, голосуем. Ламбада, Гуф, Баста. Ну все, пошло расхождение. Баста, Баста. Баста. Давайте мою игру споем. Моя игра. Баста. 98. Баста. Баста. Баста, Баста здесь. 2-2-0-6. Принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Здесь правила одни и цель одна. Моя игра, моя игра. Она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Здесь правила одни и цель одна. Со мной все нормально, просто я стал очень взрослым. Со мной все хорошо, просто я забыл, как дышать. Я начал игру, но забыл, как играть. Все нормально, просто стало вдруг темно. На юге стало холодно, на севере тепло. Остался я один, сам по себе, сам за себя. Остался только Бог, который смотрит на меня. Я много раз ошибался, делал что-то не так. Но я вставал и делал следующий шаг. Я верил людям, которым верить нельзя. Они пользовались этим, но поверьте мне, зря. Были люди, да, на которых мог я опереться. С чистым сердцем помогали мне они. Но мои враги хотели смерти для меня. Но я разбил их пламя, ведь это моя игра. Моя игра, моя игра. Она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Здесь правила одни и цель. У меня щеки болят улыбаться уже. Моя игра, моя игра. Мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Здесь правила одни и цель одна. Улицы несут в себе боль, разочарование. Минуты страха, минуты отчаяния. Люди от боли без Бога сходят с ума. Но кто-то скажет равнодушно, такова судьба. Кто-то, играя в игру, забывает о правилах. И поздно понимает, что фортуна его оставила. Кто-то правила игры подстраивает под себя, чтобы победителем быть всегда. В игры играют дяди с большими пушками. Связываться с ними — это не игрушки. На мушке окажешься, девать у них чик-чик-пау, выстрел. Останется лишь крик. В игры играют дома, там где тепло. Играют в шашки, в шахматы, в домино. Но я играю в игру, она моя. Она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Она мне принадлежит. Так, короче. Ой. Ой, достало. Так, ты в блог, ты больше мой эфир не увидишь. Так. Ой, как хорошо, я попела. Если хочешь. Я вот всегда, когда в караоке пою, там все на рэпе, я на рэпе такая пою. И когда начинаются вот это вот слова. Жить, это... Вот, и короче, это, когда начинаются эти слова, я всегда на микрофон говорю, я не вывожу, говорю, давайте, ваш выход. Так.
Вот, поэтому, короче, что? Лешик, что помогает тебе от отравления? Приехала на отдых, отравилась. Смекта, энтеросгель. Ой, я покупала перед этим. Как же называлось оно? У меня мама арбуз съела, короче, и отравилась с этим. Ну, им отравилась. Я ей покупала, боже, я забыла, как называлось. Не помню. Но вообще смекта скрепляет и энтеросгель абсорбирует, поэтому, я думаю, должно помочь. Не знаю, выздоравливайте. Так, что мне маски эти? Классно, умничка. Лера, очередной раз привет из Украины. Счастья, удачи тебе во всем. И вам привет, Украине пламенный. Так, а где у меня ключи от квартиры? Не знаю. А, вспомнила, знаете, как называется? Имодиум. Вот имодиум прям хорошо. Они типа такие таблеточки маленькие, рассасывающие. Вот, и вот имодиум помог. Вот, поэтому этот имодиум купите. Хорошая штука. Так, ладно, маску я оставлю в машине. Ой, мне надо документы же отфоткать в университет. Да, это мой период. Так, это я забираю. Сумка моя. Так, хватит, я уже сплю почти. А я, кстати, когда на парковку шла, я думала, может, ты еще не уехал. Я тебя хотела набрать, думала, узнаю, может, ты еще этот остался. Но ты, видимо, блин, раньше меня уехал. Спи! Спокойной ночи тебе! Желаю, чтобы тебе приснилась я. Невредная и прекрасная. Давай, да, я тебя очень рада была видеть, дорогой. Ты меня, конечно, напугал, ужас. Вот эти твои за плечи ты меня как взял, я поворачиваюсь, ты еще и в маске. Я вообще не поняла, что произошло, кто это на меня нападает. Ты так ко мне заду, больше не подходи нежданчиком, а то я боксом занимаюсь. Что-нибудь на рефлексе у меня сработает, и будешь ты. Так. Так. Ладно, ребятушки, ребятулечки. Всем хорошего вечера. Ой, уже вечер. Какой вечер? Ночью уже. Всем доброй ночи. Обняла. Поцеловала. А, эфир сохранить. Да слушайте, ничего, ладно. Чего я буду песни сохранять? Вот. А, я предыдущий сохранила. Или сохранить пусть будет. Можем мне какие-то классные эфиры сохранять? Я же просто всегда эфиры удаляю, а так они в IGTV будут идти. У меня в IGTV мои интервью. Да сохраню, наверное. Что, сохранять эфиры вообще или не сохранять? Что думаете? Не знаю даже. Так. Спокойной ночи, Лера, просто. Да, сохранить. Ну ладно, я буду сохранять. Ну какие-то прикольные, потому что все подряд сохранять что-то это. Ладно, я тут песен напелась. Пусть мои песни останутся в моем прошлом. Все, давайте, всем пока, обняла.